Мама, на кухне математичка. Из-за этого у нас взорвался туалет, и кошка улетела в Казахстан. Но сынок, на же нету туалета, как он мог взорваться? Ну, мама, у нас кошка улетела в Казахстан. Что делать? Ладно, сынок, я пошла на базар. Окей, но мне страшно оставаться одному. Но мне страшно оставаться одному дома вместе с математичкой, которая находится на кухне и очень смачно вляжется на столе. Но, сына, не бойся, если хочешь, я останусь дома, но тебе придется раздонатить из Роблокса 1 квинтиллион робоксов. Но, мам, я не хочу раздоначивать 1 квинтиллион робоксов. Быстро это сделай.